Всем привет! У нас такая метель. Снегу навалом. Ветрища. Вон чё. Снег гребут. А там, между прочим, дорога. Это не междвор. Это прямо трасса. Вот сколько снега у нас. Вот оно вам черное небо. Начинаю куколку. Ну, вот я сделала макет, а теперь нужно мне ее оформить. Начинаем. Вот я шляпку начала делать. Все у меня тут готово. Вот как оторваться от вязания. Надо же сходить погулять на улице. На улице сейчас тепло. -9 всего. А я не могу оторваться. Новая футболочка. 100% хлопок. Такой реклама у меня будет из резинки. Вяжется легко и быстро. И так хочется повязать. Но надо идти погулять. Это чтобы вы видели, почему я мало снимаю. Потому что пользота. Вот сколько льда. Ой, это уже на следующий день. Всем привет. Пошла на ногти, но так вообще невозможно идти. Скользко. Еще выпал снег. Сейчас 0 градусов. 3 дня или 4 дня будет. До четверга, да, будет плюсовая температура, потом опять под 30 градусов. Ой, у меня так голова кружится в связи с этими перепадами. В общем, погода скорее бы установилась. Завтра у нас во дворе будут убирать снег. Не знаю, как это будет. Может, сразу будут вывозить. Вот видите, какая катушка. Ой, идти вообще невозможно. Под снегом лед. Еще все это маленько подтаивает на солнце. В общем, гулять вообще невозможно. Если бы не ногти, я бы и не пошла. Во, какой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой тебе. Это что, как на Северном полюсе мы едем. А если навстречу машина, то она уже не войдет. Вот муж мне подарок сделал. Еще один 8 марта он мне подарил набор
спиц, я потом вам покажу. А это он еще красивенькую взял. Сумку. Вот в таком пакетике. И там еще другой пакет. Такая в таком пакетике. Вот какая летняя. Фисташковый. Тут вот карман такой. Еще один карман. Вот. Тут такой замочек на карманчике. И тут. И внутри два отдела. И еще замочек. Мягкая кожаная такая сумочка, прям мягонькая. Понравилась мне. Вот, видишь? Вот это воротничок. А это вот уже тело пошло. Мягонькая такая. Вот это у нас погода. А сегодня, на минуточку, 15 марта. У нас зима. Натуральная зима. Еще ветер сегодня будет. И мороз ночью минус 22. Мой новый маникюрчик. Люблю я такие. Вот какой мне презентик мой мастер. В связи с прошедшим праздником я не была же на 8 марта. И кремушек, и пилочка, и масло для кутикулы, и конфетка, и палочка. Ой, ну приятно, прямо приятно. Спасибо, Ниночка. У меня тоже сейчас солнце. Меняется быстро. Солнышко. И вот весна, как будто в мае. Ну, снег. Ну и что? Скоро и у нас будет жара. Вот что. За окном зима, а на календаре 19 марта. Каждый день у нас снег. У нас, наверное, не будет весны.